Всем привет! Вы на канале Renault Sandero Stepway. Сегодня появился новый посторонний шум. Скорее всего, это выхлопная труба. Если это выхлопная труба, то проблема не новая. Уже 2 раза ее заваривал. Но это очень похоже на то, что эта труба так заменит. Скорее всего, оторвалось крепление. Спасибо за внимание. Ставьте лайки, пишите комментарии. Пока.